Привет. Привет. Друг, ты выпил. Пойди домой. Я жду Да, это. Да, я думаю. Мне еще будет сегодня выезд из бизнеса. Просто ты не понял. Ты в военной форме. Я знаю. И гражданские наблюдают. Сейчас думают, что за ССУ бухает. бухают. Я знаю. Я сейчас аккуратненько. Ты просто дискредитируешь себя и своих сослужив. Я с тобой согласен. Я прошу прощения за это исполнение. А я выпил, жентоник прикинь, голова работает, а ноги... Ты упал. Ой, ты валяешься. у тебя лицо все грязное. Это молочное Ну я понимаю, что... Ты с перегаром, это проблема, братан. Это пизда. Иду до гражданские, которые скоро должны тоже пойти нести службу. Блядь, я еще командир расчета, Собой я... Пойди домой, пожалуйста, проспись. И... Если я... уже выпил, то хотя бы граждан входил. Я говорю к тому, что, что если ты это сделал, не, не надо, ты сейчас будешь голый. Тем более, иди просто домой. Иди проспись. Мне вот так круг надо сделать. Я сегодня снял хату. Честно, я навожу у меня на ППД, вот там вот раз, два, третья улица, потому что приехать... успокойся, я... не надо рассказывать ни где ППД, ничего, слушай, просто я ты посып... выйдешь. я, я просыпаюсь, у меня под кроватью 13 бутылок вод. А, зеленый захотел, блядь, устроить праздник, шашлыки вся хуйня, короче, я, ну, блядь, просыпаюсь, водка, оделся, вся хуйня, повелся, ну, налился туда-сюда, -туда, налил, там 300 выпил. А потом на жаре выпил блядь, и, блядь, это контрольный, и голова работает, а сам не могу. Я прошу прощения. Чуєш. Э, ты з какой бригады? Президентська. 23-й батальон. Окромный спец, спец... Фух. — Я Баркас. Давай, товарищ. Я Баркас и я наводчик пора. Я кидоров ебашу сам. Я могу работать всем. Извини, пожалуйста.